Всем привет, друзья! С вами Наташа, и вы зашли на канал «Замуж в Индию». Мы по-прежнему путешествуем. Сейчас мы находимся в штате Гуджарат, в пустыне. И сегодня, наконец-то, мы проснулись. Ночевали мы сегодня не в палатках. Ага, не в палатках. Не в палатках ночевали, а в хижине. В хижине мы ночевали. Сейчас я вам покажу. Вы только посмотрите, какая красота, аутентичный стиль. Бхунга называются такие вот домики. Говорит, быстрее, быстрее завтракать. Ну хорошо, я вам чуть позже покажу, после завтрака. За 3000 отель, друзья. Кто не смотрел предыдущую серию, напоминаю. Это же небо и земля по сравнению с тем палаточным городком. Я еще не успокоилась. Ладно, 3000. Смотрите, как красиво здесь. И бассейн. И завтрак. Good morning. Доброе утро. Да, ресепшн не такой шикарный, как в том палаточном городке, но оно надо. Оно особо и не надо. Здесь вот даже есть площадка детская. Можно поиграться, покататься. И вот такой вот завтрак. Можно на улице, а можно в помещении. Выбор не такой огромный. Ну, вообще, мы когда путешествуем, моя цель не в отеле зависать, а как можно больше мест увидеть, повидать. Поэтому вот этого достаточно. Что? Ну, это шутка? Фу, боже мой. Я же испугалась, Парам говорит, все, говорит, пока ты там снимала видео, пока... Ну, я же приводила себя в порядок. Не только для видео, кстати, я приводила себя в порядок. Все, говорит, уже закончился завтрак. Но он пошутил. Господи, такие шутки у Парама иногда. Но не смешно. Я говорю, шутка должна быть смешной. А у него какие-то обидные, дурацкие. Ладно. Ну, so, Парам, what do you think? Ждем, пока подогреют завтрак. Good, okay. Tent City is the best, говорит. Палаточный городок это лучшее. Говорит, это везде, это везде. Этим никого они не удивили. 26,000 plus and without door, without lock. This is... Вот так вот мы сейчас будем завтракать на природе. Puri bhaji, bread butter, fresh juice, Молоко, да, сок. and coffee. Я только что приготовила здесь суп из топора. Но в данном случае не суп, а чай. Рассказываю по порядку. Значит, я в последнее время не могу здесь в Индии пить классический индийский чай. Это когда в молоке варится в течение 10-15 минут заварка. Получается чай такой бодрящий, но до такой степени, что мне потом после него аж плохо. До тошноты и до тахикардии доходит. Ну и я попросила, обычно в отелях есть обычные там пакетики чая и горячая вода. Они говорят, нет, у нас нет пакетиков чая. Я говорю, хорошо, принесите мне горячую воду. Сначала вот принес мне в стакане кипяток. Потом, значит, я говорю, ну а есть у вас просто заварка? Он приносит, ну в принципе есть, приносит пиалу, там, наверное, ложек 5 этой заварки. Я говорю, нет, мне совсем чуть-чуть надо, я на кончике чайной ложечки закинула. Сахар. А, да, есть сахар, принес мне сахар. Потом Парам еще говорит, так, Саша, очень вкусно же будет чай, черный чай с лимоном. Сейчас я говорит, да буду тебе и лимон. Приносят еще, вот мне принесли лимончик. И вот, пожалуйста, сама, можно сказать, приготовила. А не нету, извините. Все есть. Главное проявить смекалку. Мои дорогие зрители, не обращайте внимания на мои губы усохшие. Они пошоркались на солнце. Так вот, я хочу сейчас рассказать об этих необычных домиках Бхунга. А что необычного в этих домиках, то что они очень круглые. Потому что если солнце светит на прямую поверхность, очень сильно нагревается солнце нагревает крышу. А если вот такое вот, да еще и соломные домики, то очень плохо нагревается, так как они круглые. В пустыне там нередко встречаются землетрясения, песчаные бури, торнадо какие-то. И это круглые домики защищают от этого всего. Так как вы знаете, когда землетрясение, вот такие вот прямые дома, рушатся все, а арка остается. Это наподобие арка, тут все типа арка. А еще интересно, что здесь фундамент. Ага, да. Фундамент очень глубокий.
И из чего стены сделаны? Из глины, Стены сделаны. ну, из глины, навоза, какие-то солома, не знаю, там ветки. Летом в таких домиках не жарко, а зимой тепло. Угу. Эти все материалы защищают от этого. Давай еще роспись покажем. А, да, роспись очень красивая на этих окнах. Это придает дизайн. Зеркальная. Как в Тент-Сити. Gruzia. I found local bus. We go now beach. Safe. क्या नाम है आपका? हसना. Asnam. Yeah, all local people. Oh, she very green hillside. Итак, мои дорогие зрители, мы выселились из отеля и сейчас мы едем к морю на автобусе Local Bus. Местечко называется Мандви, это по-прежнему округ Кач, пустынный район Гуджарата. Я вам показываю вид из окна. Можно наблюдать засеянные поля. Здесь выращивают в основном пшеницу. И давайте еще посмотрим на местных. Очень интересно разглядывать местных жителей. Посмотрите, как тепло одеты там на заднем сиденье в шапочках, машет рукой. Ай! Женщины. Здесь живут и мусульмане, и индуисты. Да, они все едут к морю по делу, по делам. Не так, как мы, не так, как туристы. Итак, друзья, мы уже подъезжаем к морю. Вот залив, там много очень птиц. А? Beach, beach. Param, we must go outside. No? See, Natasha, I make friend him, na, that man one up. See, he give advice. So there we get down, na, the Ruksha people take very big money. So we go other place, that side, the reasonable rate tax. Может, один из них из пиратов Карибского моря? Very interesting. Интересный какой вид из окна открывается. Значит, очень полезно заводить дружбу с местными. Мы уже хотели выходить на предыдущей остановке. Даже вот я снимала видео, мне мужчина говорит: выходи, выходи, ты ж к морю хочешь, выходи. Оказывается, это водители рикш, которые хотят по максимуму заработать на туристах. А вот мужчина, с которым рядом пара сидел, посоветовал, говорит: нет, вы здесь не выходите, чуть дальше. Там, где обычно выходят местные, там вы найдете рикшу по нормальной цене. Вот, оказывается, нас еще ждет пересадка. Не так там близко море. А ну, Парам, я не успела на видео, по-моему, снять. Вот, видите, Парам получил благословение. Окей, let's go. Поехали к морю. Wait, Arthur. Come on. Oh, my sweetheart. Не доехав до берега моря, попросили остановиться. Я очень хочу посмотреть, как здесь местные живут. Посмотреть и вам показать. Проезжаем деревеньку. Сейчас мы туда постараемся зайти. Смотрите, здесь и коровки, и верблюдики. Единственное, что слонов. Вот меня часто спрашиваете, слона реально встретить вот так вот в Южной Индии. Ну, по-моему, это тоже весьма колоритно, увидеть верблюда на дороге. Я говорю: а где же Бхунга? Где же Бхунга? Мы вам вместе с Артуром показали и рассказали Бхунга на примере номеров в отеле, но хочется посмотреть реально, как люди живут в таких домах. Но здесь уже более современные постройки. Бхунга – это оптимальный вариант для жителей пустыни. Ну, а, видимо, возле моря немножко другой климат. Артур, ты где? Возможно, что здесь нет необходимости именно в таких домах. Здесь, вот видите, домики с черепичной крышей, кирпичные. Ну, тоже интересно.
Сейчас Парам постарается с кем-нибудь познакомиться. Он насчет этого у меня молодец. Спасибо ему большое. Поставим ему жирный лайк. Потому что он главный организатор. Хоть иногда, конечно, и может и лохануться, как я в прошлой серии сказала. Но ничего. О, хай, намасте. Ой, я не знаю, может это мусульманки? Нет? А. Нет, скорее всего, это индуистки. Поэтому нормально сказать намасте. Чисел, Парам, она продает? Угу. Вот эта вот женщина носит и предлагает свой товар местным жителям. Креветочки здесь. Сушеные креветки и не сушеные. А мух тоже продает? Артур, как ты думаешь, она мух тоже продает? Да, у Артура губы пошуркли, и у меня, кстати, тоже тут ветер такой сильный. Я ему уже гигиенической помадой специальной крашу губы. Сама себе крашу губы помадой просто блеском. Но все не помогает. So, 100 years. New teeth coming. Что? This is unbelievable. Что? Подождите, сейчас я Парам говорит, что ей 100 лет. Врет. Нет. 60 years. No. No. Ну какой? Ну не 100 лет, конечно. Женщина молодая, посмотрите. 80. 80. 80. Вот подруга говорит, 80, ей 80. Брехливая, говорит соседка у меня все время. Добавляет пару десятков. На самом деле ей 80. Но она и для 80 тоже прекрасно выглядит. Согласитесь. Волосы, посмотрите, густые. Вот видите, какой Парам молодец. Уже напросился в гости. О, видите, ведет хозяйство. 80 лет. Босичком ходит. Кстати, здесь босиком ходят и мужчины, и женщины местные. Несмотря на холод. Вечернее и утреннее время. Так, здесь вот Парам показывает, на чем она готовит еду. Разжигает здесь костер и на нем готовит роти, чапати и все остальное. Я лучше потискаю вот этого. नहीं कुछ नहीं करेगा. Ему скучно, он услышал голоса незнакомые, думает, выпустите меня, я тоже хочу пообщаться с новыми людьми. Говорит, не трогайте. А хочет его чем-то покормить, креветочками. Неужели? Все, вот, видите? She very afraid. Она переживает. Кстати, мне кажется, эта женщина молодости была очень красивой. Парам говорит, что женщина переживает, что собака укусит. Ее сложно контролировать, и от греха подальше она ее закрыла. Вот. А Парам считает, что Артур смог бы наладить отношения с этим животным, что Артур собак любит, и собаки его любят. Так, смотрите, нас даже домой пригласили. Сейчас мы покажем вам внутри. Husband, તમારો husband ક્યાં છે? નથી. Husband નથી. છોકરો છે વાનમાં ગયો, વાનમાં નોકરી કરે હા. દરિયામાં. દરિયામાં નોકરી કરે. Oh, he is અમારા working in દરિયામાં sun. You have one son. ખારવા. One son you have one son and he working in beach. No So husband. you sisters? Friends. Friends, да, соседки, Relatives. родственницы, соседки. Ganesh, how they put Ganesh. Ага, вот йогурт. Husband. Ну, они вдовы. Мы сейчас в доме у одной из этих женщин. Это ее муж усопший. Oh, they are also. Слушай, то что-то вешают See, how портреты this wall drop. людей и даже животных, которые умерли. Наверху тоже специи, куркума, Temple. алтарь. Ну, конечно, нормально, да. Да, все есть, и телевизор есть. А, Shower, kitchen with shower. Shower she take there. да, хорошо. Здесь вот принимают душ. Что?
क्या છે कहाँ के पीस है वॉशरूम बाथरूम क्या છે आउटसाइड में На улице. So, which language the India? Гуджарати. Парам немножечко знает гуджарати, поэтому это сложно ему найти общий язык. Сложно найти с ними общий язык. На хинди они почти не разговаривают. Еще следующий гость после нас. ખારવાચિયા हाँ मालम માલમ હા અમારા દરિયામાં ધંધા કરે हाँ हाँ હા तो अब Они нас приглашают чай попить. ચા No. У нас уже нету времени. No time, thank you. milk you want milk she'll give milk No, thank you. દૂધ પીએ તો દૂધ કરી દઈએ Нет, спасибо. Thank you very much. Have a nice day. Парам говорит, может, надо им дать немного. да Ну окей, да, давай, дадим немного денег. Пусть... Ну, не хотят. Видите, не хотят. Мы не бедные. કોઈ કાલે Ну, некоторые, знаете, мы всегда предлагаем, да, окей, thank you, спасибо за гостеприимство. Просто, понимаете, нужно предлагать, потому что некоторые люди, ну, прям ради этого и стараются. Ну, а некоторые действительно рады пообщаться, અહીંયા рады рассказать о себе, показать, как живут. Окей, thank you, дай бог вам здоровья, спасибо вам большое. Бена так зовут эту женщину. А вот, hi, good morning. You help your wife? Мужчина помогает своей жене или что? Вот, моет посуду. О, he feels fine окей, ладно, он застеснялся. Окей, no problem. Так, а Бена нас ведет куда-то, говорит, хочу показать вам фотографии. Говорит, у меня есть родственники из Европы. Она увидела, что я иностранка, ну и, соответственно, ей интересно поделиться тем, что у нее тоже есть иностранцы в семье. Ну, как не иностранцы, а жители иностранных из другой страны. Господи, я уже заговариваюсь. Во время путешествий я больше всего люблю вот такие вот моменты. Слушайте, так классно. Такие вот приключения, новые знакомства. Мне так нравится снимать об этом видео и делиться с вами. Ну, так интересно, что же она хочет нам показать. Парам кричит, давай. Смотрите, говорит, это что, она сейчас пытается фотографию найти? Посмотрите, забралась на эту кровать. Там он достала одно из ведерок. И здесь в кулечке ищет фотографию, ценную фотографию. Спрятана за 7 замками. જો આ તમારી સમજે Где у вас хранятся фотографии? માને જાતા મે અબજે વિચાર આયા Привет, любопытные создания. Ну давай, Парам, показывай фотографию. she's husband Значит, Husband, муж the этой женщины подружился с мужчиной из Америки, с американцем. И вот этот мужчина подарил им много фотографий, открыток из Америки. И они его воспринимают как своего родственника. То есть никакого родственника у них не живет в Европе и в Америке, а просто вот друг мужа. हाँ વિજય વિલાસ હા Хорошо, вот давайте еще рассмотрим, что здесь интересное. Есть радио такое वो क्या है рабочее почти. Вот, и еще интересно, откуда она достала эти фотографии. Вот здесь вот у нее в этих вот металлических ящичках хранятся ценные вещи. И фотографии в том числе. Это ее сан? મારા સાસુમાં છે oh is Вот ее સાસુમાં сыночек. husband mama Natash husband mama આ husband Мужа. Артур настроил радио, молодец. અલા અમારા દરિયામાં Мама мужа. હારવા Мгм. Красивая. હોય ને oh હા એમાં અમે she gone she now Ah. right she where is she નથી oh good. હા. Фотографии улетают на сквозняке. Ну все, да, ну конечно же, сколько же ей должно было бы быть лет. Конечно, уже ее нет на нашем свете. 4 છોકરીઓ છે Oh, she have 4 daughter. One Cha- of this cha- son cha- and daughter. So cha- all marriage. હો So અહીંયા ગામમાં જ how much? Oh. Oh, she give all year only. હા ગામમાં છે ચાર Вот, Бена в молодости.
Красавица. О, so nice. И husband с мужем. હા Beautiful. તમે સારો છે હા એક નંબર ક્લાસ છે. Парам говорит, да, очень красивая. અત્યારે હું 65 ની છું. Oh. 4 છોકરીઓ છે. બસ એક કમાઈ. Russia, this Bena never take anyone money. She have 4 daughters, one tell. Говорит, она не хочет принимать никакую помощь ни от своих детей, дочерей 4, ни от нас тоже она не хочет. Она говорит, я сама могу зарабатывать, пока я здоровая, ноги меня носят. Я, говорит, работаю, ей 70 лет, кстати, и она готовит еду. Богатой семье она готовит еду. И получает за это, соответственно, деньги. И в помощи она не нуждается. Говорит, я сама готова помочь другим. Парам за угол завернул и кричит, смотри, смотри. А я сразу маяк не увидела, видите, впереди маяк. Думаю, а что? Думала, что он мне на вот это вот показывает. Думала, что это что-то такое вот интересное висит, а там просто мусор. Какие-то кулечки, какие-то баночки. И собачки за нами. Артур говорит, я хочу такое радио. Maybe this. You very not afraid. Еще нам дорогу прочищает. Я так, знаете, стараюсь сейчас все подряд снимать, но мне кажется, что это интересно. Мне кажется, что это самое интересное. Thank you very much. Bye. Артур тоже попрощайся. Jai Shri Krishna. Say Jai Shri Krishna. Jai Shri Krishna say. What I must say? Jai Shri Krishna. જય શ્રી કૃષ્ણ લે આવજો. Come on. Bye bye. С одной женщиной попрощались, и тут соседки увидели, как мы прощались. Им тоже захотелось поучаствовать в нашем видео. Ну, они так по-скромному, мол, смотрят на меня, улыбаются. Ну, и Парам услышал, что они хотят. Сначала девочку вот эту вот показали. Иди сюда, иди, не стесняйся. Ну, это же интересно. Интересно, что тебя будут смотреть в разных странах мира этого. Будут смотреть, какая девочка хорошенькая. Ну, давай я заодно сразу... Ой, тут еще и угощают. Посмотрите, Чарсом угощают Парама. Hi. Hello, how are you? Вот, посмотрите, как Парам пьет Чарс. Tasty? Very tasty. Это очень вкусно. И вот эта вот женщина вообще тоже мимо проходила, седовласая, и ей захотелось тоже в компанию. Специально сюда пришла, увидела, что здесь что-то интересное происходит. Ну, им скучно живется, конечно, так как для них какое-то разнообразие, познакомиться с новыми людьми, с такими вот странниками. Вот, еще сейчас Вкусно. меня. Не, я думала, что это еще меня. Ну давай, пора второй стакан собирается сам выпить. Давай. Ну давай, я попробую. See, Ben, she sell milk, chas, buttermilk. She every day like 500 liters she sell. Everyone coming. दिखाओ आपका ऐसा कितना लिया? कितना का लिया ये? 25 का 25 रुपए में इतना सारा? My God. 25 rupees just Natash. Even one glass for 25 rupees in Mumbai. Very local. Oh, क्यों इतना सस्ता कैसा क्या? छाछ इतना ही देते हैं हम लोग इतना सस्ता में देता है? 25 का इतना भर देते हैं हाँ, सवड़ी पे बहुत सस्ता दिया. Very cheap, Natash. Very cheap. How much she take? She oh. Super. It's only drink, And she also coming. No, they all drinking chas. Masta. Саро бизнес છે તમારો. Вот эту вот женщину зовут Пальвибен, и она готовит и продает дома Чарс. glass. Парам уже третий. You want more? Еще один. Даже спасибо не сказал. नहीं Представляете? Говорит, не надо, говорит, денег, не надо, бери бесплатно. Ну, Парам все равно, конечно, заплатил.
3 стаканчика мы выпили, получается, вдвоем с ним, но и Артур тоже немножечко попил. Отбоя от клиентов нет, просто все очередь стоит, что действительно вкусный час и по хорошей цене. Все соседки у нее покупают. What you want do? What you want do with these flowers? Женщина нарвала цветы в качестве подношения Богу, Богу Кришне. В основном здесь все индуисты поклоняются Кришне. Bye. Thank you very much. Да, заходите, пока не закончилось. Вот очаг, Чарльз. Идите, покупайте. Дорогие зрители, что я хочу сказать про мой отдых. Это место я тоже, конечно, люблю, но Гоа, конечно же, намного лучше. Во-первых, тут очень-очень-очень прохладно рано утром и ночью. И второе, тут нельзя плавать в океанах и морях. Мы сначала думали, потому что там очень грязно, но есть другая причина. Там очень большие волны, и они затягивают очень сильно. Одну парочку засосало так, и через 10 минут они уплыли. А в Гоа, конечно же, мы могли бы греть булки, есть сосиски, ребрышки, колбаски, плавать сколько душа захочет, хорошие номера, там квартиру бы мы могли посмотреть бы, прыгать везде, скакать. Ты и так здесь скачешь и прыгаешь. Ну, сейчас, еще я мог тут хорошо байк поводить. Ну, так как тут мы не можем взять байк. В аренду. Да, в аренду. Тут потому что даже и нету аренды такой. А в Гоа много где. Ну и, собственно, свои выводы сделай. Гоа лучше. И у меня, кстати, и зуб шатается. Мы сейчас находимся на территории отеля рядом с морем. Посмотрите, как здесь красиво. Все, что сказал Артур, я, в принципе, с ним солидарна. И хочу уточнить по поводу зубов. По поводу зубов у него меняются молочные зубы на коренные. И вот такая вот сложилась традиция, что каждый раз во время путешествий у него выпадает новый зуб. И он обрадовался, что сейчас у него очень сильно шатается один из зубов. И вот он надеется, что выпадет прямо здесь. И мы запомним, да, это будет как такое вот событие маленькое на память. Сейчас мы еще Парама спросим, что он скажет. I start. You start? Okay. Ты снимаешь? Хорошо. О, Друзья, Кач если вы не не дека, видели то пусть Кач, не вы дека. не видели You know, ничего. Amitabh Bachchan said. Амитаб Баччан так You сказал. В totally общем, my я experience получил is новые really невероятные amazing впечатления. in this salty Соляная desert. пустыня – First это time I что-то see all my невообразимое. friends, my, Мои друзья, clients, знакомые, my, клиенты, все, кто был customers, all здесь, say all time, советовали Kach, мне Kach, посетить one это time, место. Kach, И one действительно, time, это одно из лучших мест, где я бывал ранее. Ну и, конечно, реклама Амитаб Баччана тоже сыграла свою роль. С 2005 года я стал мечтать. Мне захотелось самому увидеть эту пустыню, это чудо природы. Ну, я не уверен, что Наташа получила большое удовольствие, но я в восторге. Увидел все, что хотел, все, что запланировал. В палаточном городке мне очень понравилось. Яркие выступления, а границу с Пакистаном я очень хотел увидеть. Я не уверен, что я побываю в Пакистане, хоть это тоже моя мечта, но границу я уже увидел. Вы видели, сколько пожилых людей в отеле? Даже индийцы, которые живут за границей, прилетают на родину погостить и посещают ранний устав. А мы совсем рядом живем, в соседнем штате. Нам повезло, и глупо было бы не приехать сюда. Дорогие зрители, желаю вам тоже посетить эти замечательные места и
Надеюсь, что и Наташины родственники смогут прилететь. Уверен, что им тоже очень понравится. Totally. Подписывайтесь на наш канал, впереди вас ждет еще много всего интересного.